аэродинамическая труба. Вот здесь вот 3 степени силы шторма показаны, и ты их можешь почувствовать на себе. Вот 12-19 км в час сначала, такой легкий бриз, потом 29-38 км в час шторм. Но на самом деле всегда здесь Apple показывал, что в Астане 30 км в час сила ветра, то есть вот такая. И финальный, вон там море волнуется раз, 50-61 км в час шторм. 3. Самый легкий бриз. Далее, тот, который сегодня в Астане, 30 км в час. И ураган.